22 коротких факта о животных. Крысы могут смеяться, если их пощекотать. Мех белых медведей на самом деле прозрачная, а кожа у них черная. Детеныши фламинго рождаются серыми, а не розовыми. Язык дятла на самом деле полностью обвивает его мозг и защищает его от повреждений, когда он врезается в дерево. Сердце креветки находится в ее голове. Слоны для комфорта сосут свои хоботы. У муравьедов нет зубов. Бегемоты и лошади на самом деле дальние родственники. Все рыбы-клоуны рождаются самцами. В Великобритании королева по закону владеет всеми лебедями без опознавательных знаков. Чтобы не отдаляться, коланы держатся за руки во время сна. У кос есть акцент. Дельфины дают друг другу имена. Гориллы могут заражаться простудными заболеваниями человека. Группа сов называется парламентом. В кошачьем ухе 32 мышцы. Улитки могут регенерировать свои глаза. Хотите знать, мальчик или девочка ваша домашняя черепаха, слушайте внимательно. Женские черепахи шипят, а мужские черепахи кряхтят. Морская звезда умеет выворачивать живот наизнанку. Французские пудели на самом деле из Германии. Группа дикобразов называется колючкой. Попугая Эндрю Джексона пришлось убрать с его похорон, потому что он не переставал ругаться. Ленивцы могут задерживать дыхание до 40 минут.